Друзья, есть рыба. Есть сразу. Опа, есть, друзья, есть рыба. Есть. Смотрите, тоже большая. Опа, есть, друзья. Есть, взяла. Смотрите, какая здоровая, друзья. Друзья, здорово. Я проездом в Литве. Вот. И увидел вот такую вот речуху маленькую. Ну, я не знаю, или ручей это. Вот, хочу тут попробовать порыбачить. Я узнал, вроде бы тут никаких ангельшайнов, там, как знаете, как в Германии, не нужно. Вот, просто рыбачишь. Но что-то я как-то, не знаю, мне стрёмно. А вдруг это неправильно, поэтому я думаю, что это будет рыбалка такая полулегальная. Но я не могу удержаться, друзья, простите меня. Вот, попробую что-нибудь поймать. Что получится, вы увидите. Все, у меня времени немного, поэтому я порыбачу полчасика. Посмотрю, получится, не получится, вообще есть ли тут рыба. Я вроде бы в интернете нашел, что тут и хариус есть, короче. Ну, посмотрим. Друзья, есть рыба. Есть сразу рыба, друзья. Здоровая. Друзья, рыба есть. Здоровая рыба. Вау, вау, вау. Смотрите, друзья. Ой. Смотрите. Здоровая рыба, друзья. А у меня в рюкзаке подсак. Покажись, подруга. Вот, смотрите, друзья. Смотрите, какая здоровая. Оп. Иди сюда. Иди сюда, вот это стану. Опа. Есть, друзья. Блин, запуталась. Друзья, смотрите. Смотрите, какая рыбина. Друзья. Смотрите. Здоровая какая вообще. Вот это супер класс. Не то, что я недавно был на платном пруду. Смотрите, вот это класс. Вот это кайф, друзья. И обязательно мы отпускаем такую большую рыбу. Друзья, вот это Литва, вот это удивило. Вот это кайф. Друзья, только спустился к речке, сделал пару забросов и шандарах, есть контакт. Вот это настоящий кайф, друзья.
Опа, есть, друзья, есть рыба. Есть. Смотрите, тоже большая. Ой, сорвалась, блин. Вот она. Большая рыба была, друзья. На таком, на перекатике. Блин, друзья, такая грязища. Иду по грязюке, блин. По сплошной. Так, друзья, пока тишина. Не знаю, может быть, ей воблер не нравится цвет. Возможно, так оно и есть. Ну, попробую разные цвета. Опа, есть, друзья. Есть. Ай, выплюнула, блин, друзья, какая большая форель. Ё-моё. Вот что значит не ожидал. Вот что значит не ожидал, друзья. Там еще одна есть. Блин, да что такое? Друзья, у меня аж прицел сбился, ё-моё, такая здоровая рыба схватила. Да не, ну она же не дурная, она не возьмет еще раз снова его. Опа, нет, взяла, друзья, смотрите, взяла еще раз. Блин, может тогда еще раз возьмет. Плыла, но не взяла. Опа, есть. Есть, друзья. Есть, взяла. Смотрите, какая здоровая, друзья. Блин, только как мне ее теперь доставать? У меня, блин, этот сачок в рюкзаке. Вот я, блин, лошара. Ой, тихо, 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 малая. Опа, отцепилась. Друзья, отцепилась сама. Блин, достать надо сачок. Друзья, вот это кадры, ё-моё. Здоровая рыба. Из-за того, что маленькие крючки, она нормально не садится на него. Так.
Есть, друзья, есть. Взялась рыбка. Хорошая. Вышла хорошая рыба. Есть. Ну вот, друзья, смотрите, какая рыбка. Вот такая вот. Это самец. Такая вот рыбка, смотрите, красивая. Вот она. Это форель ручевая. Или браун троут. Класс. Ой. Хорошая рыба, друзья. Ну, относительно. Иди сюда, подружка. Ой, хорошо. Молодец. Смотрите, какая рыбка хорошая. Смотрите, друзья. Вот это вот трофей мой сегодняшний, это самочка. Пузатая, полная икры.